советской американистике убийство Джона Кеннеди было как бы очень важной темой. Писались огромное количество книг, строилась огромная какие-то там теория заговора. Советская американистика, конечно, использовала в том числе и материалы, которые уже появились в самой Соединенных Штатах Америки, потому что, конечно, там было достаточно людей, которые интересовались, а что случилось. Конечно, мелькают такие фамилии, как миллиардер Харалсон Хант, ЦРУ, там, ФБР, преступники, мафия. Там. Все это, конечно, очень интересно, потому что все это реально действующие лица, которые имели, конечно, какое-то отношение с Кеннеди, и поэтому их и рассматривают. Другое дело, что большинство этих теорий заговоров как бы несостоятельное, и ничего такого не случилось, как попытаются как бы представить. Конечно, в центре внимания Ли Харви Освальд, левых убеждений человек, который оказался в Советском Союзе, работал там в заводе в Минске. Но это же вообще пиздец, это так смешно. Но вот Освальд был, да, в Советском Союзе, видел это советская действительность. Поверьте мне, советская действительность, это была советская действительность. Ли Харви Освальд был просто шокирован. Это и есть действительностью. И наивные представления о коммунизме у него исчезли. Но у него появилась русская жена, конечно, и он уехал назад в Америку. Это дало многим там возможность делать вывод, что послали агента убить президента там, Соединенных Штатов Америки. Но кажется, что ничего такого, конечно, не было, потому что идеологически просто и Харви Освальд изменил своим как бы взглядом, соединился там в Техасе уже совсем другими какими-то людьми. Дело в том, что, конечно же, у Кеннеди было много противников, и они были очень как бы влиятельными. Что стоит только вот миллиардер Харалсон Хант. Своеобразный, конечно, человек там своими липовыми браками и огромным количеством потомков, конечно. Но он был как бы способный человек, очень идеологически направленный человек, финансировал все правые организации. Но каждый человек, который, конечно, знает, как это Америка все работает, просто понимает, что думать только, что там какой-то миллиардер там хочет организовать убийство президента, это как бы наивность. Ничего такого не могло случиться. Тем более, чтобы там какая-то ЦРУ там стал бы крутить там какой-то идеей, что надо ликвидировать президента Соединенных Штатов Америки. Такого не могло быть никогда. И не было никогда. Это как бы несерьезно. Другое дело, что почему ЦРУ? Да потому что ЦРУ занимался, конечно же, отправить там кубинских иммигрантов назад в Кубу бороться с Фиделем Кастро. Вот это, конечно, правда. И, конечно, в связи с этим, конечно, там Ли Харви Освальд где-то появился, кем-то соединился. Это все правда, конечно, да. А почему или как? Конечно же, ЦРУ и все эти спецслужбы никогда не слишком чистоплотные. Используют преступников, мафию, чтобы там добиться каких-то целей. Это просто использование, но это есть. Ли Харви Освальд крутится в этом всем как бы деле. Там преступники, мафия как бы, и так далее. А что могло в связи с этим случиться? Люди не учитывают как бы то, что реально происходило в американской политике это время. Генеральным прокурором Соединенных Штатов Америки был Роберт Кеннеди. Это брат президента Джона Кеннеди. Он всегда была как бы такой сильная такая личность, которая был главным юрисконсультом там всяких сенатских комиссий, которые там призывали к ответу там многих как бы деятелей мафиозного характера, как, скажем, профсоюзных деятелей. Многие люди удивляются, ну что, какая профсоюзный деятель, мафиозник. А Америка, вот это обычно было дело. Да, профсоюзные всякие там деятели связаны с преступным миром и сами прямо являлись мафиозниками. И вот против них как бы Кеннеди Роберт и боролся, как бы, когда он был главным юрисконсультом там нескольких комиссий. Это и была проблема. Потому что Роберт Кеннеди стал министром юстиции Соединенных Штатов Америки, генеральным прокурором Соединенных Штатов Америки. И он совсем не намеревался как бы отказать от этой борьбы. А почему это тогда как бы вопрос? Да потому что Джон Кеннеди получил во время президентских выборов Соединенных Штатов Америки 1960 года определенную поддержку всяких там католических сил, каких-то там
итальянцев и так далее. Мафия там, в общем-то, поддерживала идею, чтобы там голосовать за Кеннеди. Синатра, Фрэнк Пегола, который, вы знали, было как бы тесно связано с итальянской мафией. Луки Лучиано там крутился и так далее и тому подобное. Все это было. Брат президента становится генеральным прокурором в Соединенных Штатах Америки и начинает борьбу против и этой мафии, и против этих профсоюзных деятелей. Могло бы здесь быть какая-то проблема, возникнуть именно отсюда. На самом деле это самый реалистичный вариант, если мы говорим о теории заговора. Здесь могло быть сговор каких-то лиц, которые решились на такой шаг. Мы же видим, что Освальд стреляет огромные дистанции. Как он там вообще попал, конечно, это большой вопрос. Но сколько проведено, конечно, экспертиз, там, утверждений, есть, конечно, вопросы, как вот такой человек, как Ли Харвей Освальд, мог так ловко использовать оружие, что вот такой дистанции попасть в Кеннеди. Но повезло там, хорошо. Многие все-таки говорят, что это была групповая деятельность, конечно. И это тоже часть вот этого теории заговора, что все-таки было еще какие-то люди на месте, которые там что-то делали в связи с этим. Да, еще не вымерли все разговоры вокруг убийства Кеннеди, потому что теперь, казалось бы, и материалы вам в руки, все это раскрыто, читайте там, что написано, какие там данные есть. Но, видите, вопрос все же в том, что убийство очень давно происходило, и когда идет время, исчезают, конечно, и доказательства, люди уже. Так что все это еще дает пищу для теории заговоров, будем смотреть.